Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ся на чоловіків та жінок можна вважати себе полігамним чи моногамним, але мати довготривалі та надійні стосунки а родину це одна з базових потреб кожної людини. А звичайно, ми маємо різні погляди на те, якою ця родина має бути: можна лягати спати разом у 10 вечора в однакових смугастих піжамах, чи тусувати до ранку разом по клубах, або ж тусувати окремо, мати коханця чи трьох обідати у мами чи обідати з коханкою. Готувати разом чи найняти спеціальну людину, скидатися на комунальні послуги, чи відкладати разом на нову автівку. А врешті можна любити чи не любити. Але родина це те, що дає нам тепло, наснагу і впевненість у світі, де вистачає не тільки непотребу китайського виробництва, а й жінок і навіть чоловіків на кожного чи кожного з бажаючих. Не кожен з нас вміє родину побудувати. Починаючи зі знайомства, де запитують глядачки знайомитися, чи безпечно на сайтах, чи перспективно на зупинці громадського у що вбратися, щоб стати помітною для правильного потенційного нареченого у майку чи все ж у підборі? І ще одне з популярних вагань на старті стосунків на якому побаченні займатися сексом на першому, дивно, на другому чи не зарано. Тягнути, доки це сексуальне побачення не стане останнім, можливо варіант. Але давайте поговоримо, чи має все це таке велике значение. Віка, така проста річ. Ми живемо у світі, де в принципі безліч чоловіків. І я думаю, що безліч вільних чоловіків і нормальних чоловіків, де дуже багато жінок, у нас багато людей у цьому світі. чому хтось живе у стосунках, постійно у стосунках, які влаштовують цю людину. А для когось бути у стосунках довготривалих це є проблемою. Чому? Тема партнерських взаємоотношень між людьми вона не имеет формула. Единой формула счастья есть понятие здоровых отношений, где уважаются границы друг друга, как я могу любить и отпускать, позволять ему быть свободным в том, что он делает, и естественно и получать от него обратку. Ну, вот это вот как бы то, к чему в принципе идут партнеры, да, партнерские отношения, когда приходят угу. на терапию. То есть это первое, чем я работаю с границами. А что мы имеем на увазе, когда говорим о про психологичные такое? Границы – это не ограничения. А границы, они могут быть как слабенькие, когда человек позволяет себе садиться на голову, но вопрос в другом, если он позволяет уже садиться себе на голову, да, нарушать его пространство, ну, брать его вещи без разрешения, пользоваться им, то, естественно, есть и обратная сторона. То есть это человек тоже нарушает границы других. Мы этого не замечаем, потому что когда, наверное, одно из правил для партнеров – это понять, что можно любить друг друга, быть… Рядом, и при этом никто никому ничего не должен. Это и здесь не надо путать это с эгоизмом или с тем, как полюби меня такой, какая я есть. С грязной головой, с килограммом пельменей в 12 часов ночи, да, с грязными ногтями. Но в принципе ты меня просто полюби. Тема отношений это как мандала, как пазл. То есть нельзя сказать, где правильные отношения, где неправильные, где зрелые, где не Вообще, в принципе, как бы ну, я сказала, уровень зрелости. Поэтому я уважаю твои границы, ты уважаешь мои. Мы идем вместе, но мы идем каждый своим путем. И да, это возможно, но здесь нужно проработать отношения родительские, потому что партнер ⁇ это в любом случае это проекция, да, это тот опыт, который мы в сценарии получили с родителями. Мы очень часто, на самом деле, мы влюбляемся из самых травматичных структур мы находим из партнера из травмы, и если мы, например, продвигаемся, взрослеем, растем в отношениях, как один и второй в этом заинтересован, то это получается крепкие семьи, ну, когда тебя начинают учиться тебя встречать, поддерживать, вы находите компромисс, как бы имеете каждое свое пространство. отношения – это труд. И вот так вот, я хочу принца или принцессу, или полюби меня такой, какая я есть, я богиня, начитаются книжек вот этих вот новомодных о том, что а мужчины себе начитаются, что женщина должна, вот эта юбка по пятке и быть за ним. А женщины, ну, как говорят, бы, что богини. Поэтому ты должен мне, я тут прилетела. Сто я вчула про визуализации и про списки якостей майбутнего кавалера. Еще Я сама, сама, сама. А уже скоро 30. Таня, 28 років. Почему? Почему ты одна? Да? Что такого у тебя произошло, что ты выбираешь одиночество? Но мы сами выбираем то, что имеем. Сами. Если выбирали родители, ребенок не может выбирать. И поэтому мы формируем систему защит, в которой мы можем продолжать жить и в взрослом возрасте. Но единственное, что когда мы стали взрослыми, мы уже можем выбирать. А некоторые этого не осознают. Поэтому не ждут от родителей, от коллажа. Ты выбираешь. Да, ты сделала калаш, это круто. Но здесь на рабочие техники. Но просто если помимо этого больше ничего и ты не меняешься внутри себя, ты выходишь с тем же паттерном, например, мужчины козлы, но я хочу Калаш принца. Но если у тебя есть глубокое решение, что они козлы, но ну, это чувствуется. Когда женщина идет просто, ну, она готова к отношениям, она идет, на сексуальное, она в достоинстве, она нежная, но она какая, она вот такая вот такая потрясающая то есть мужчины тоже, которые на это реагируют, смотрят, mm -hmm. как-то, да. Ну, вообще, на самом деле, мужчина реагирует и на энергию, которая идет от женщины, не только, да, там внешний вид. Иногда женщина может быть в спортивном костюме, от нее прет так, что мужики просто рот открывают. А, или женщина, которая хочет замуж. У нее на лбу написано «хочу замуж», «хочу партнера». кого-то, срочно, вот мне нужен принц, он мой мужчина это чувствует. Тобто ми можемо сказати, що здорові стосунки, здатність будувати здорові стосунки, бути в них це перш за все робота з собою. Ми працюємо з собою, і через себе ми вже залучаємо в своє життя інших людей, як ми женщина має того мужчину, якого вона заслужує на сьогоднішній момент. Точно так же і мужчина. находится рядом с той женщиной, которую он может сконтенировать. Потому что самодостаточную красивую женщину, которая умная, развивающаяся, не каждый мужчина сконтенирует. Если ты овца, то ты со львом не сможешь, быть он сожрет тебя. Ну, ну, кстати, самое что интересное, львицы очень часто попадают в козла. И здесь вопрос э, э, не нехватки мужчин. То есть, угу, угу. Э, э, или там нехватки женщин. До речи, какие такие хипни установки про мужики в козли в счетомщеме е на эту тему. Что нам в заходе завожает? Видите, <laughs> иной вариант. С установкой все мужчины козлы, в огороде кроме козлов никого не появится. Действительно, мы все начинаем с себя не с других, потому что пока, когда ты находишь партнера, говоришь, он неплохой, но тут вот мне не нравится, вот тут обрежем, здесь укоротим, здесь удлиним, а то ты выходишь уже с позиции изменить другого человека. Я розлучена вже 10 років, маю доньку, їй 14, і ми живемо з моїми батьками. Я б, може, й вийшла заміж, бо тільки 42 роки мені. Але батьки кажуть, що вже маю думати про дитину без підпису. Будь до 42 років літ дитини своїх батьків, дитин, теж маючи дитину, маючи дитину, да. Та і родители говорять тобі як ребенку, що тобі вже 42 два, і ти будеш для ребенка. Може, просто перестати жити для ребенка і для родителей. Но то, что я здесь слышу, не произошел отрыв от родителей, и, наверное, там, в основном решают родители. А вам хочу сказать, 42 года, даже 62, никогда не поздно. Есть те люди, которые находят свою любовь, и потому вот, тогда, когда они к этому готовы. И я хочу сказать, что ребенок у вас будет гораздо счастливее, если вы от него отстанете. И в 42 года все-таки поймете, что вы взрослая женщина, и начнете заниматься своей жизнью, своей, не в своей, в качестве, в контексте своего ребенка или родителей, а своей. Мы находим компромиссы, мы растем. Это даже не поменять себя, это просто это развитие и рост. И если... У тебя все мужчины козлы, но ты смотришь на других и говоришь, вот у нее есть мужик, да, нормальный, а у меня нет. Вот это вопрос к тебе. А почему у нее он есть? Какая она? И тогда женщина начинает задумываться, что, ну да, если у кого-то есть мужчина, достойный, а у меня нет, может быть, что-то не с не, несхваткой мужчин, может, что-то действительно с тобой. Когда мы осознаем, что что-то не так, мы не способны формировать здоровую пару, быть в здоровых отношениях, с чем эту работу с собой начинать? Что это должно быть на практике? Психотерапия, прежде всего. Ну, во-первых, отследить свой сценарий да, отношений. Какие мужчины попадают в сценарий, где есть сходства. Да, потому что каждая семья счастлива по-своему. Кто-то счастлив рожать детей и ну, быть домохозяйкой, кто-то счастлив быть в отношениях мамой. И понимаешь, как если партнеров устраивает, какая разница? Uh -huh. Разница в возрасте. И к этому схема. Да, да, разница в возрасте. Он папочка, она дочечка, она мама, он внучок или там сыночек. Если они живут в этом, и им окей, okay. и они не хотят ничего менять, и они могут так прожить всю жизнь. Они по-своему счастливы. И иногда в зоне комфорта, в которой не очень уже хочется сидеть, но люди это выбирают, потому что там безопаснее. И они живут, кто-то есть женщины, которые прекрасно знают о том, что их мужья им изменяют, и у них mm -hmm. много любовниц, mm -hmm. но жена у них всегда на первом месте. И это выбор. Они выбирают оставаться в отношениях, они не разводятся. Другая женщина этого не примет. Mm -hmm. Она, если узнает об измене, она вон вышвырнет. Mm -hmm. Ну и точно так же о мужчинах. И с чего начинать, ну, это действительно сценарий. Во-первых, что со мной? Потому что если копнуть глубже, есть страх контакта. И отсюда и возникают вот эти вот списки идеальных мужчин и женщин, 20 пунктов, если 5 не попадаешь, ты уже не мой партнер. То есть, женщина постоянно ищет идеального мужчину для того, чтобы не быть вообще ни с кем, потому что очень часто это есть травма, когда в контакте сделали больно. Це травми предательства, травми И І це може бути то, що я наблюдаю в своей практике з самого раннього детства. Вопрос дуже часто як бути в контакті з відкритим серцем. І коли я задаю клієнтам, больно страшно. Тобто, ми можемо сказати, що найперше, на що направлена психотерапія у таких випадках, це сформувати у собі здатність жити, серцем, жити з відкритим серцем і з цим страхом йти на контакт, все ж таки змінити минуле. Так. Так. Да, тож проробити ту травму, яка произошла когда-то. Mm -hmm. Потому що з чим я стикаюся, вот эти вот вопросы, я не знаю, як бути в отношениях, тож, когда чоловік не знає, як бути в отношениях, він не відкриває серце, починає жити в захисті. То есть, mm -hmm. если же этой защиты, то есть человека, которого предали, у него либо границ нету, то есть он сливается с другим, то есть слияние, начинается зависимые отношения, стоит там, иди сюда, нет никакой свободы выбора, то есть это болезненные отношения. Либо оставляет жесткую границу и говорит, все, стоп, ну как вообще, стеночку, mm -hmm. замок. И говорит, я здесь, сижу, жду, спаси меня, ну, как один из вариантов. Или просто никого не подпускаю, все мужчины козлы, да. А отношения-то хочется. И можно все что угодно делать, можно на сайты знакомых заходить. Есть там потрясающие тренинги, когда ты в первый день приходишь, тебя там учат, как с мужем мужику вклеить, да. Там первый раз ты пришла, там в джинсиках, в рубашечке, типа скромная, а потом, когда ты с ним встретилась, одела чулки, нижнее белье белое и сказала, я я твоя, почти девственница и только для тебя так выгляжу. Ну, Если есть такие тренинги, значит есть запросы, и значит у людей что-то получается. То есть ну, вопрос в том, что вот такие тоже, ну, поведенческие моменты тоже очень нужны, ну, для расширения, да, по крайней mm -hmm. мере своего угу. поведения такого ролевого социального одеть там чулочки рубашечку, но если внутри боль и страх, то где-то на сближении происходит этот вот щелчок и отношения перестают быть отношениями. І тут можна сказати, що коли жінка вона приходить у гармонію з собою, передусім через цю роботу, так? А вже відпадають ті питання, де знайомитися. А це сайти мають бути знайомства, чи на вулиці, чи в тролейбусі, чи на факі не в тролейбусі. І відпадає те, у чому вона має знайомитися, у сорочиці, у підборах, чи мейкап повний. Так? Це вже такі деталі. Yeah. Я смотрю по mm -hmm. терапии своих клиентов. Я этим занимаюсь, и я хочу сказать, что ну, иногда развод это очень хорошее решение вопросов. Да? Потому что иногда mm -hmm. второй партнер не хочет двигаться за первым, да, потому что он был обманут, потому что очень часто женщины ходят в отношения. Называется, это у нас у есть клиентка, это ее авторское выражение с бубном. То есть мы заходим с бубном. Знаешь, мужичок. О, мужичок, неплохой мужичок. Основная масса, Жень. Мужичок, хорошо, мужичок. Чотири рази була одружена, то й би в гуляв про тих двох і казати не хочу, де нормальні мужики без підпису. Понятно, ми в будь-якому випадку підтягуємо якихось людей, які роблять з нами определені речі. Ну, буває всяке, так? Да? Жила жінка, жила, хороший мужчина, все соблазнив, нормально, там, потихонечку границы пробил, и оказалось, что она живет с психопатом или мужчина, который расстройство личности, у него там мама что-то с ним сделала в детстве, и он потом женщине ненавидит. Но когда первый муж бьет морду, можно сказать, ну ладно, он там ну, из неблагополучной семьи, допустим. Да? Но я в него просто влюбилась, верила. Ну, да, mm -hmm. женщина, кстати, еще ж попадает на то, что я буду той, которая тебя изменит. У тех не получилось, и я буду это. Это особенно вот любовницы, когда они хотят, чтобы мужчина Джон ушли, они говорят, я буду лучше, чем Адам. Нифига. А если это характерно идет, один бьет морду, второй бьет морду, третий гуляет. Вопрос уже не в мужчинах, а в морде. Если есть повторяющаяся тенденция, вопросы к себе. В любом случае мы задаем вопросы к себе, но здесь это явно. Что, кого я притягиваю? Зачем я притягиваю к себе мужчин на семье? Так мне это не нравится все, но мужичок же же, она такая, я готова быть для тебя. Она отказывается от своих границ, от своих потребностей и начинает вкручивать, делать все, заботиться о нем, теряя себя, она перестает быть интересной, она начинает ее мочить, начинает унижать ее достоинство, говорить там, сама пей, сама ешь свое дерьмо, выкидывать в окно котлеты хотя они нормальные. И здесь приходит вот эта вот точка, где либо партнеры решают, и он говорит, окей, я тебя люблю, но мне с тобой сложно, так я попробую. А есть мужчины, которые говорят о том, что мне такое не устраивает. Я женился на другой женщине. И, и это тоже обман в своем ну, как бы предательство. Поэтому вот эти вот бубны, мы за них очень потом, женщины расплачиваются за это. Именно потери границ, достоинства, пространства, потребностей. Потому эти созависимые отношения, очень важно быть нужной для него, любимой, принятой. Клиент травмирован в этой теме, как мужчина, так и женщина, начинаем сливаться, и мы готовы отдать все, чтобы только получать эту любовь. Но это не любовь, это созависимость, это как наркота. Угу. Я буду делать все, я буду лучше с каждым днем для тебя, чтобы ты меня любил. И такие отношения становятся очень болезненными, и они рушатся. А женщины выглядят не очень хорошо. А женщина идет в терапию, да, она там рассталась, mm -hmm. там или разводится, еще что-то. Потом у нее появляются мужики. Смотрю, мужики такие же по сценарию. Мы это обговариваем, просматриваем, mm -hmm. что, Нам, опять, мужчины пошли, но они такие же. Окей, как ты с этими мужчинами сейчас можешь сохранять свои границы? Важно сохранять себя, на самом деле. Mm -hmm. Не защищаться вот так mm -hmm. вот, а просто быть собой, быть свободной, быть в контакте, да. Ну, потихонечку открываем сердце, чтобы встречаться с тем, что не всегда отношения – это боль. Потому что у нас, в принципе, культура страдания. У нас, по, у нас, по, по, по большому счету, у нас Культура созависимая. Песни, вы послушайте только песни. Эстрада отечественная, ты ушел, а я не знаю жить без тебя как, или я тебя буду всю жизнь ждать, ты единственный, кто был, а ты ее любишь. Ну это вообще, это, это послушай, просто плакать хочется. Да? И когда в терапии женщина начинает ну, заниматься собой, становиться более самодостаточной, ну, понимать, что она ну, любит себя. И я так смотрю, раз. Когда я с мужчиной познакомилась, и начинаем исследовать, а мужчина-то уже совсем другой, уже э, с другим характером, другой тип личности. Да, что-то отзывается, понятно, но, например, так, э, такие мужчины уже… Ну, то есть он уже другой, он отличается. И для меня это показатель того, что действительно, и для женщины тоже что-то mm -hmm. происходит в терапии, потому что иногда они говорят, господи, я на такого никогда внимания не обратил. Mm -hmm. Мне же нужно mm -hmm. было там mm -hmm. мачо там, такой сильный мужик, но ну, морду дал, значит сильный, да. А потом-то а на таких вот спокойненьких, которые ну, просто могут любить, быть рядом, поддерживать тебя, да, на таких вообще да, это же неинтересно. Потому что точно книга сказать, боже, какой мужчина, как мне там не хватало. Який може бути показник успішної терапії? Тобто, наприклад, я маю якісь проблеми, я усвідомила, що я їх маю. Я йду в терапію, щоб працювати над собою, але проходить там, я не знаю, рік два, вісімнадцять і нічого не змінюється. Що показник, що це правильна терапія, що вона мені буде на користь? Все, розумієш, як чоловік не просто так знаходить терапевта. Угу. І... Як будь-які стосунки. Да, і це теж про отношення. задача терапии, вообще в такой терапии, это отношения. То есть ты получил травму в отношениях с родителями, ты приходишь к терапевту и учишься другим отношениям. Так вот, нету плохих и хороших терапевтов. Все мы работаем и работаем. И на каждого есть свой клиент. И мы сейчас не будем говорить да, о разных терапиях, но клиент приходит, mm -hmm. на что обратить внимание. На что похоже ваше отношение с терапевтом? И вы в терапии учитесь по-другому. И если терапевт проработанный, и ну, он готов быть в отношениях и показывать, не учить и говорить, ты должен быть вот таким. Вот. Или да, с тобой вообще как с тобой можно общаться? Просто ну, принять человека и... В этих отношениях терапия — это встретить клиента с любовью. Когда терапевт принимает и научится простраивать отношения, дает обратную связь о том, что смотри, ты сейчас ну, манипулируешь, ну как бы зачем это, что ты хочешь таким образом получить, да? И, и эти отношения простраиваются, то есть травма исцеляется в отношениях. То есть где она была получена, там она исцеляется. И поэтому просто обращайте внимание, к какому терапевту вы пришли и что с вами ваш терапевт делает. Если он делает то же самое, что все остальные партнеры, то ну, вам двоим нужно тогда, ну, нам двоим да, нужно браться каких-то таких ну, сил, встретить это да, через супервизию, через проговоренность в терапии о том, что происходит, да, и мы будем пробовать по-другому. И здесь тоже ответственность клиента идет. Угу. Потому что клиента вообще у клиента 80% ответственности. Потому что угу. очень часто приходят к психологам и говорят, у вас волшебная палочка, что вы угу. сделаете? Угу. Да ничего мы не должны делать. Ми проважаємо, ми підтримуємо. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що робота з терапевтом це перш за все відповідальність власна. І знову ж таки, це робота власна з собою. Так. Дива не буде. Золотої рибки чи чарівної палички від психотерапевта не буде те, що. Ось ці очікування, Я хочу такого партнера ідеального, а состав своєї ідеальних список, що ти можеш йому взамін? Да? Тож я, я хочу принца, а ти ну, що ти можеш дати? И, и же тут причин много, но с чем я счастью все сталкиваюсь, это действительно э, травма предательства. То есть страх потом входить в отношения. И, э, потому что вот даже по телу они так закрываются, как у некоторых женщин прямо вот так вот, так вот. Mm -hmm. грудь. Я думаю, еще официальный штамп это початок проблем. Дуги гуляешь, все нормально. Почему так? Марина? Проблема не в штампе, проблема в голове. Причем по обоих. Потому что один начинает зеркали другого, ну им же надо как-то uh -huh. со сохранять себя, да? Потому что когда мы встречаемся, мы кто? Мы мужчина и женщина, мы там любовники, мы там... Ну кто кто угодно. Uh -huh. И вот эти бабочки в животе. Если работает в голове этот щелчок стереотипа Печать, я жена, ты муж. И погнали. Жена, да, жена должна. Котлеты, печку, муж должен забивать гвозди. И тут бывает еще до такой степени доходит, я мужчина, я не буду вешать белье. Что у вас поменялось после печати? Потому что очень часто приходят женщины такие вот, никакие грибаки, вот ну, мой муж сейчас говорит, не разрешает мне юбки короткие одевать. Я говорю, ну, подождите секундочку, а как, какую он у вас влюбился когда-то? Угу. Боже, я такая оторва была. Я говорю, где оторва? Где эти энергии? Ну, может, и не надо возвращаться и быть там такой, как ты в 18. Но там было что-то такое, на какую энергию он пошел и где вы ну, встретились. Угу. Перш ніж знайти другу половину, непогано було б знайти першу, тобто себе. Бо все починається з тебе. А життя, як завжди, ще простіше. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Коли виписувалась, багато людей на улиці, бо ж не понімаю шумані всім права. Однажды yeah, я номер. узнала, що мой муж займається машиною. Часто ж одне сім'я. Я считаю, что каждая семья должна столі. Стать... Залишайтесь з проблемою віч на віч, запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.